Добрый день! Говорим мы сегодня об Ахмадете, и хочется немножко изложить свое видение ситуации и свои какие-то беспокойства. Связано это все именно с тем, что э, мы сотрудничаем с Ахмадетом, э, работая, э, возглавляя фонд помощи онкобольным детям КРАП, Который работает, в принципе, мы работаем с, с Национальным институтом рака, но это дети, это детство, и хочешь не хочешь, а есть врачи, которые консультируют из Ахмадета, а есть врачи, которые, у которых спрашиваешь какое-то мнение, какую-то консультацию получаешь. Также мы являемся членами а, ассоциации детских онкогематологов, а возглавляет эту ассоциацию Светлана Борисовна Донская. Также мы занимаемся развитием паллиативной помощи детям, а паллиативная помощь предусматривает участие в этой помощи врачей многопрофильных. И именно такие врачи находятся в Ахмадете. Поэтому довольно-таки уже длительное у нас сотрудничество. Лично знаешь людей, и сейчас в этой ситуации, когда слышишь разные наклепы на людей, которых знаешь лично, и ты реально понимаешь, что ну, это вранье. Хочется немножко проговорить эту ситуацию, особенно она обострилась сейчас с, со сменой главврача, когда Согласно контракту у Юрия Ивановича Гладуша, у него предусмотрено, что за два месяца до окончания контракта он должен подать в МОЗ итоги своей работы, то есть показать, что он сделал. Согласно контракта, если нет претензий к его работе, то контракт автоматически продлевается за два месяца до конца своего срока он подал э, отчет о своей работе и все и тишина он писал письма э, в мозг с просьбой не продлить его э, должность главврача в ахмадете э, поверьте это настолько э, как бы это красиво выразиться, настолько беспокойная должность, что если кто-то бывал вот у главврача в кабинете, он мог заметить, что двери у него в кабинет нет. Вход открыт для всех. Так вот, он просил не продлить срок своего пребывания в должности главврача, а оценить его работу. Тишина. Профсоюз писал письма. Тоже тишина. 17 числа это последний день согласно контракту. Вечером его вызывают в МОЗ, его и еще одного человека, и его ставят перед фактом, что вот приказ, что с ним не продлевают контракт, он этот приказ подписывает и уходит. Второй человек остается, которому предлагают должность главврача. Этот человек тоже отказался. Утром, утром 18 числа замминистра по евроинтеграции приезжает э, в Ахмадет и э, ставит в известность, что с э, Гладушем контракт таки разорван, и место главврача сейчас занимает зам Гладуша. Таким образом, э, и тем временем объ, э, заявляя о том, что будет объявлен конкурс. Логично было бы это все сделать еще два месяца тому, правда? Ну, вот, вот как получилось, так получилось. Ну, хорошо, как получилось, так получилось. Знаете, есть такое высказывание, если не знаешь, как действовать, действуй по закону. Ну, тогда бы как -то минимум открытость, ну, честность. Зачем вот эти факты, когда говорят, что подписи собирал коллектив, подписи принудительные под угрозой того, что лишат премии. У нас есть э, знакомые, которые там работают. У, у всех есть знакомые там, либо врачи, либо люди, у которых младший персонал, которые работают в Ахмадите. Мы подняли, мы у всех мы чисто от себя спрашивали, так это или нет. Подписи добровольные были или все-таки там какие-то угрозы. Никто не подтвердил факт того, что э, эта подпись ставилась под угрозой того, что лишат премии. Почему Ульяна Супрун апеллирует каким-то фактом, что это были э, подписи принудительные? Удобно так. Ну, конечно, так удобно. Э, очень беспокоят еще вот эти все... Все, что крутится вокруг Ахмадета. И на данный момент, например, сейчас коллектив очень будоражит. Они не понимают, что будет происходить. То есть столько лет это было вот уже как-то... Это же не частная больница Гладуша. Это вообще-то подчинение МОЗ. И то, что там происходит, это... Ну, на каком уровне это все происходит? Ну, это такая ситуация у нас в государстве. Это, это такое лицо у нас. Это не устраивает людей, давайте все менять, но не главврач виноват, не Светлана Борисовна Донская и Олег Анатольевич Рыжак виноваты, что гематология в таком состоянии. То, что от них зависит, они максимально делают. Состоянием на вчера есть слухи, что создана комиссия, которая будет проводить вот этот конкурс на главврача Ахмадета. Никого из коллектива Ахмадета нет в членах в, не то, что в членах в как его сказать в конкурсной комиссии. Да, никого из членов Ахмадета нет в конкурсной комиссии. Мы, например, как фонд ну, хотели бы, который сотрудничает с Ахмадетом, тоже участвовать, быть членом этой комиссии. Хотелось бы видеть открытость и прозрачность переизбрания. Вообще, в, видя вот всю ситуацию, которая сейчас творится в медицине, очень радует то, что перестали молчать медики. То есть люди, которых, от которых зависит жизнь, которые пашут, которые работают, они начинают говорить о хотя бы элементарном уважении к себе. И в этом хочется поддержать. Да, менять надо, надо многое менять, но не надо унижать специалистов, потому что это люди, которые вопреки всей ситуации в нашей стране, они продолжают, э, ну как как бы сказать, представлять Украину, да, на мировом уровне. А у нас действительно, э, пока мы здесь их хаем, как говорится, они на мировом уровне, они выставляют свои э, Результаты своей работы, и этими работами э, довольны европейские организации да, и европейские э, специалисты. Э, ну, Уважение к медикам хочется, и все-таки какой-то честности, открытости и работы именно согласно законов. Мы-то все-таки живем, наверное, еще в, в государстве, где действуют законы, и очень хочется в это верить. Хочу сказать всем специалистам и медикам, и людям, которые готовы что-то менять в медицине, это радует, что вы готовы об этом говорить. Мы всячески поддержим, как именно как родительская организация. Само уважение к специалистам еще проявиться может тем, что их не унижать надо, не дискредитировать их какие-то результаты уже работы, а наоборот, их можно использовать использовать как бренд Украины, и тогда не мы будем стремиться в Европу, да, а Европа будет стремиться, чтобы нас туда позвать. Это тот момент, который может вот как бы, скажем, примирить. И это уровень профессионализма. Это не просто мы просимся, да, а мы показываем какие-то свои результаты, свои достижения и вот эта вот вся ситуация сейчас с этой грязью, которая выплывает, но ну, она настолько угнетает, и у многих даже появляются мысли о том, чтобы уже уезжать с этой страны, потому что здесь ничего не будет, потому что здесь, ну, здесь законы не действуют. Да? Вот. Само... У нас как-то странным образом получается, что мнение людей делятся либо мы за, либо мы против. Оценивать людей надо по работе, и потому что, что сделано, Люди, людей, о людях судят по их работе, по их труду, по их достижениям, ну давайте просто ценить друг друга, давайте как-то мы будем примиряться и находить выход из всей этой ситуации.